Мы привыкли думать, что короли преступного мира уходят из жизни одинаково. От пули снайпера или взрыва в бронированном Мерседесе. Но иногда падение бывает гораздо страшнее смерти. Человек, которому Михаил Круг посвятил главный гимн русских тюрем. Легенда 90-х, отсидевший за решеткой почти 30 лет. Александр Северов. Саша Север. Он пережил кровавые войны банд, карцеры и пытки в лагерях. Но его империю уничтожила не пуля киллера. Его уничтожила телевизионная камера и собственное тщеславие. Снимите розовые очки. Сегодня мы вскроем истинную причину раскоронации самого медийного авторитета страны. Мы расскажем то, о чем молчали официальные сводки. Как иск государству и политические интриги новых боссов сломали человека, считавшего себя неприкасаемым, богом старых понятий. Александр Северов был идеальным продуктом советского ГУЛАГа. 8 судимостей, 29 лет и 1 месяц за решеткой. Он не был ракетиром, крышующим коммерческие ларьки, или бизнесменом в малиновом пиджаке. Он был классическим законником старой суровой формации. Хулиганство, кражи, разбои. Никакого сотрудничества с властью. Именно эта кристально чистая по меркам преступного мира биография сделала его легендой. Его авторитет взлетел до небес благодаря дружбе с шансонье Михаилом Кругом. Говорят, изначально в припеве знаменитого хита были слова «Владимирский Централ, Саша Северный». Северов, понимая тогда вес воровского кодекса, сам попросил изменить текст на «Ветер Северный». Настоящий вор не должен был светиться в поп-культуре. Но прошли годы. 90-е закончились. Наступила эпоха корпоративной мафии, о которой мы рассказывали в прошлых выпусках. Воры сменили спортивные костюмы на строгие итальянские пиджаки, а ножи — на арбитражных юристов и счета в Дубае. Север оказался в ловушке времени. Он жил в своем огромном особняке в Твери и отказывался меняться. В то время как другие авторитеты прятали свои капиталы в офшорах и уходили в глубокую тень, Северов продолжал жить понятиями ушедшего столетия. Его проблема заключалась в том, что он поверил в собственный миф. Он начал считать себя кем-то вроде всероссийского третейского судьи, гуру преступного мира. И это чувство собственной непогрешимости сыграло с ним злую шутку. Итак, первый главный инсайт. Официальная и самая громкая причина раскоронации – интервью на телевидении. В 2012 году на федеральном канале НТВ выходит фильм, где Александр Северов пускает журналистов в свой дом. Он сидит в темных очках, демонстрирует роскошный интерьер, свою жену Галину, рассуждает о Боге, воровских понятиях и справедливости. Казалось бы, для обычного человека это просто шоу. Но для преступного мира это был шок. Снимите розовые очки. Старый воровской кодекс гласит: вор не имеет права давать интервью прессе, фотографироваться для светских хроник, пускать чужих в свой дом и тем более рассказывать о своей семье на многомиллионную аудиторию. Вор — это тень. Современной корпоративной мафии эта медийность была нужна еще меньше. Большие деньги любят абсолютную тишину. Когда один из самых известных законников страны вылезает на экраны телевизоров в прайм-тайм и начинает учить всех жизни, он привлекает колоссальное внимание силовиков ко всей структуре в целом. Выступая на ТВ, Север думал, что несет истину в массы. Он думал, что его статус позволит ему стать общественным арбитром. Но в глазах криминальных генералов он превратился в посмешище, в шоумена, в звезду эстрады. Корона не терпит софитов. Человек, который должен был быть хранителем самых темных секретов подполья, начал торговать своим лицом ради эфирного времени. И это дало его врагам идеальный повод для удара. Но если вы думаете, что ТВ — это единственная причина, вы глубоко ошибаетесь. Второй инсайт скрывает куда более мрачную реальность. За романтическим образом мудрого поэта-арестанта скрывалась тяжелая зависимость. Долгие годы Саша Север был системным наркоманом. Тяжелые наркотики – это бич многих воров старой школы. Но в нулевых годах это стало вызывать жесткое отторжение у новой генерации авторитетов. Зависимый человек уязвим. Он не может трезво управлять общаком. Появились слухи, что Север путает личную шерсть с государственной, тратя деньги братвы на свои нужды. Но даже это могли бы простить легенде. Чего простить не могли, так это юридического парадокса, который Север совершил, сам того не понимая.
Будучи в тюрьме, Северов подал гражданский иск в государственный суд против администрации изолятора. Он жаловался на невыносимые условия содержания в ШИЗО, на холод, отсутствие вентиляции, пытки. И знаете что? Он выиграл этот суд. Государство выплатило ему финансовую компенсацию за моральный ущерб – около 150 тысяч рублей. Вдумайтесь в абсурдность ситуации. Человек, высший титул которого основан на абсолютном отрицании государства, на полном непризнании законов Российской Федерации, нанимает легального адвоката, идет в официальный государственный суд, жалуется государственному судье и берет у государства деньги. С точки зрения воровских понятий, обращение за помощью к власти – это клеймо. Это сотрудничество с системой. Если ты вор, ты терпишь карцер молча. Если ты пошел в суд за компенсацией, ты потерпевший. Ты обычный гражданин. Это был нонсенс, который окончательно похоронил его репутацию в глазах ортодоксов. Но даже интервью и суд были лишь удобными поводами. Третий, самый глубокий инсайт этой истории кроется в геополитике криминального мира. В 2014 году, после долгого заключения в Испании, в Россию триумфально возвращается Захарий Калашов, Шакро молодой. Тот самый босс всех боссов, о котором мы делали отдельный фильм. После смерти деда Хасана трон был пуст. Шакро вернулся, чтобы провести масштабную ревизию и зачистку. Шакро строил вертикальную корпорацию. Ему не нужны были независимые, неконтролируемые славянские авторитеты, которые имеют колоссальный вес на улице, но не приносят реальных денег в центральный общак. Саша Север был огромной политической фигурой. Он мог стать центром объединения оппозиции. У него был непререкаемый авторитет среди зэков. Шакро молодому нужно было дискредитировать его, свести его влияние к нулю. В 2014 году по всем тюрьмам и зонам России полетел прогон – официальное письмо от воров. Под ним стояли подписи самых влиятельных людей синдиката – Волчка, Пичуги, самого Шакро и других. В прогоне сухо констатировалось – Александр Северов больше не вор. Основание – нарушение обета молчания, интервью на ТВ, нецелевое расходование общака и суд с администрацией колонии. Его раскороновали заочно. Идеальный, бескровный политический ход. Старую легенду просто вычеркнули из системы, нажав на кнопку «Делит». Без выстрелов и взрывов. Его превратили в гражданского пенсионера. Потеря титула сломала Севера. Из грозного хозяина Тверской области он мгновенно превратился в изгоя. Те, кто вчера искал его расположение, сегодня отворачивались при встрече. Он потерял доступ к теневым финансам. Оставшись один на один со своими болезнями и старым особняком, он наконец-то понял то, что отказывался замечать. Тот криминальный мир, о котором писал Круг, исчез. Понятия стали просто удобным инструментом для устранения конкурентов. Саша Север оказался пленником собственной легенды в мире, которым теперь управляют алгоритмы, инвестиции и корпоративный холод. А как считаете вы, был ли Саша Север последним настоящим вором, которого цинично устранила новая мафия? Или он сам виноват в своем падении, поддавшись телевизионному тщеславию? Спускайтесь в комментарии, я читаю и отвечаю на каждый. Если вам нравится, как мы срываем маски и разрушаем мифы, ставьте лайк, подписывайтесь на канал Crime Time.ru и бейте в колокольчик. Ваша поддержка – это то, что позволяет нам говорить правду. А в следующем выпуске мы перенесемся на берега Средиземного моря. Мы расскажем о человеке, чье состояние оценивалось в миллиарды, и чье имя заставляло содрогаться всю Евразию. Выстрел в Анталии. Как пала империя Лоту-Гули. Мы вскроем анатомию самого громкого предательства современности. Как личный охранник, тень, обязанная защищать босса ценой своей жизни, всадил ему пулю в затылок прямо за карточным столом. Кто на самом деле отдал этот приказ? Не пропустите, берегите себя и помните, иногда самый страшный враг
стоит у вас за спиной.